Добрый день, дорогие друзья! У нас сегодня в ремзоне Kia Sorento. Эта машина приехала на диагностику подвески. В результате диагностики механик выявил неисправность втулок переднего и заднего стабилизатора. Очень большой люфт. По времени ремонт составил 2 часа. По цене для клиента сумма вышла 3500 рублей. На свою работу мы даем гарантию 24 месяца. Все, спасибо за внимание. Удачи на дороге.